сегодня наша съемочная группа решила выяснить, как же проводят свой досуг учащиеся школы номер один. И для кого не секрет, что большую часть времени ребята проводят в школе. Чем они занимаются? Что им интересно? Мы попробуем узнать у них самих. В нашей школе есть большой, уютный актовый зал. И пустой подряд команда наших юношей занимает первое место в районных соревнованиях в парни на свестов. Эти ребята побывали даже на всероссийских соревнованиях в короле в 2006 году. Наши учащиеся становились победителями районных соревнований по волейболу и баскетболу, занимали призовые места в конкурсе Грация. поздравить наших учителей. А давно вы занимаетесь танцами? Да, давно. Нам нравится дарить людям радость. Вы сами с удовольствием танцуем. Ведь это красиво и женственно. А, а сейчас мы посмотрим на занятия гиревиков, которыми руководит Леонид Павлович Чубарь. Этих ребят знает, наверное, весь город. Они часто выступают на мероприятиях района. Леонид Павлович, как вам работать с нашими богатырями? Работается очень хорошо. Ребята э, способные. Молодцы. Одним словом, богатыри. Ребята, вы все такие сильные, такие тяжести поднимаете. Буквально играете с гирями. А все такие стройные. светлые, да и не скажешь. Как вам это удается? Мы давно и упорно занимаемся. Стараемся не пропускать тренировки. А травмы не бывают? Нет, не бывает. Перед каждым занятием мы разминаемся и травматизм у нас нет. Ребят, ну дайте я попробую, может у меня получится. Ой, какая тяжелая. Нет, я лучше к девчонкам танцевать пойду. Мы познакомились с готовым школьником и выяснили, что